Доброго времени суток, друзья! Меня зовут Смагулова Манзура, мне 58 лет, я учитель. Эту продукцию я пью почти нанобальзамы компании Global Trend я пью почти уже 2 года. Начала я их пить, казалось бы, случайно, так как после ковида у меня началось проявление кашля. И этот кашель у меня длился год. Меня врачи лечили на уровне горла, но это давало эффект на неделю-два. И моя подруга посоветовала мне эти нанобальзамы. Я в тот же вечер купила, называется базовый как продукт, что ли, базовый контракт, 4 бальзама. И начала я с этого уровня, 4 бальзама. Но помимо того, я начала давать параллельно, конечно, маме. Моей маме 86 лет, у нее нет желудка, уже более 7 лет, как ей оперировали, нет желудка. И у нее не видят оба глаза, тоже были, как говорится, глаукомы, катаракты. В итоге она не видит сейчас. И мы параллельно вместе пили. Что интересно, что на 3-4 месяце кардинальные изменения я именно начала замечать у мамы. У мамы на ногах прошли варикозные эти камни, называют их варикозные камни. Далее, она вообще почти свое тело не держала, она уже не ходила, лежачая, но она когда ходили умываться, она держала себя, у нее появилась сила в ногах. Далее, у нее было проявление деменции, левую руку она не могла уже пальцы сжимать и разжимать. И это врач мне сказал, что у нее уже проявление деменции. И когда мы уже после нанобальзама подключили смарт на 4-5 месяц, у нее прошли проявления деменции. Это был просто, конечно, очень колоссальный для меня результат. А мой кашель, это для меня, конечно, было немножко трудновато ждать. Я ждала 5-й месяц, 6-й месяц, 7-й, и у меня на 7-м месяце прошел кашель. Но уже посещая наши все дни здоровья, читая литературу, я поняла, в чем был мой минус. Я очень мало пила воды. Я порой даже до литра не пила воды. И когда я взяла все под контроль, далее, после смартов я подключила Power Spring. Обязательно, потому что мы получили информацию, что вода должна иметь правильную щелочную базу, 7,4. И постоянно у нас теперь на кухне стоит 1,5 литра кувшина с Power Spring. И, естественно, я пошла дальше. Почему? Потому что, когда мне ставили ФГДС, мне поставили очень нехороший диагноз – атрофический гастрит с кишечной метаплазией. И сказали, что у вас, рискованное состояние, рискованная зона 3-й стадии. И поэтому после Power Spring я подключила иммунолюкс. То есть в течение года я пропила всю эту основную линейку нашей продукции. И спустя год я сняла вторично ФГДС, и мой гастроэнтеролог сказал, что у вас есть улучшение, у вас есть кардинальное улучшение. И когда он мне спросил, а что вы пили, я показала все нанобальзамы. Он мне сказал, продолжайте пить. Но я ему переслала около 5 видов наших нанобальзамов. Я спрашивала, а какой из них пить? Он написал мне все. То есть он мне дал 2 кратких слова: пейте и пейте все. Я хочу сказать, что когда я лечилась, было 2 подхода. Один гастроэнтеролог мне прописывал 3 этапа медикаментозного лечения, и второй гастроэнтеролог, который мне сказал просто соблюдать правильное питание, раздельное питание, дробное питание, не пить, не есть, например, соленое, копченое, и все. И он мне никаких лекарств не прописал. Впервые в жизни я встретила врача, который мне не прописал никаких лекарств. И сейчас я хочу сказать, что у меня такая работа учителя, репетитора, большая нагрузка, и это очень помогает, дает большую энергию. Очень большую дает энергию, так как, наверное, все сведущие знают, что такое коэнзим 10. Благодаря этому очень помогает, тем более смарт помогает на желудочно-кишечный тракт и паразитарная программа. Но вся продукция имеет очень такой мощный состав, информации очень много. Я поэтому очень рада, что... И самое главное, я разобрала, что такое клеточное питание. Знаете, раньше у меня был жор. Мне обязательно надо было наполнить желудок. А сейчас я даже если много не ем, но из-за того, что регулярно, ежедневно принимаю то нанобальзамы, то смарт, то спрей у меня есть, то у меня все равно есть энергия, у меня есть сила.
потому что действительно важно напитать наши клетки. Конечно, я кушаю, я не скажу, что я только на бальзамах, но это совсем разные вещи. Просто набить желудок или сначала, как говорится, напитать клетку. Поэтому я вам всем советую. И еще что хочу сказать, что удивительно, 2 года, оказывается, мне на мою карту шли бонусы. Ну, мне уже покупали родственники, сестры, подруги. И у меня за 8 месяцев у меня накопилось 450 тысяч. И на них я приобрела iPhone 11. Поэтому, оказывается, на своем даже потреблении можно сделать, как говорят, можно заработать бонусы. Но если хотите бизнес, то, конечно, будете углубляться в бизнесе. Но самое главное сейчас приоритет у всех здоровье. Здоровье плюс деньги – это супер.